Без социальных медиа мы сегодня не существуем. Для нашей целевой аудитории, прежде всего, это подростки, старшие подростки. Социальные медиа это основной сейчас источник информации. Но одновременно мы должны учесть, что социальные медиа это лидеры по количеству фейков. Это лидеры по количеству ложной информации. Причем, ложная информация, да. Да. Причем создать эту ложную информацию можно буквально за секунды. Я вот отдыхал со своим сыном, он увидел китайский фонарик в вечере, он мгновенно, на телефонах не видно, что это китайский фонарик. Он мгновенно снял его с криками, посмотрите на его, на я вот вижу на Он выставил это за секунду у себя значит, в ВКонтакте, и я уже смотрю на другой день, правда это Если бы я не был свидетелем этого, я бы действительно подумал, что это летающая тарелка. Не видно при изображении, уже теряется. Коллеги, это один пример. А таких примеров и действительно тысячи. Вот сейчас вот информация вот такая вот, и дети, они умеют, ну те, которые подростки туда не они, сами они э, значительно лучше, чем взрослые, владеют технологиями этой информации. Сейчас множество приложений, которые позволяют это делать. На мобильном телефоне есть приложения, которые за несколько секунд могут поставить вас на обложку Форбса. или сделать вас в обнимку с тем же Шабамой или там, Путиным, или Порошенко, или еще кем-то. Значит, в принципе, это все элементарно, это все гигантское количество ложной информации. Кстати, когда вот несколько лет назад считали месяцы конца традиционных медиа, вот газет, почему все это предположение они закончили, ну, ничем. Не видно конца традиционных медиа, потому что традиционные медиа проверяют информацию. Что, значит, какой выход? Надо понимать, что можно доверять только медиа, которые, в том числе онлайн-медиа, которые проверяют информацию. Есть такие материалы? Есть. Но, к сожалению, в Украине они функционируют достаточно слабо, и информация проверяется паршиво. И все, все равно Абсолютно. Вот то, понимаете, вот то, что мы принимаем, как вот, знаете, вот неизбежное зло, о том, о чем я говорил, что у нас несколько источников информации. Это действительно для нас. Но это действительно только для нас. Я имею в виду страны СНГ. Германия. Германии это то той в Дании это не так. В Дании вот человек, взявший эм, там, газету, он знает, она проверила информацию, она его не обманет. Все. Он знает, что за него побеспокоились. Его время сэкономили. Наше время, нашего мое, к сожалению, не экономит.